Fallout. Знаменитая постапокалиптическая серия игр от Bethesda и Interplay Entertainment, которая зацепила многих из нас своей атмосферой, визуалом, геймплеем и сюжетом. Поэтому в сегодняшнем видео я загорелся желанием рассказать и вместе с вами поговорить о догадках касательно будущей Fallout 5 и интересных новостях этой серии. Усаживайтесь поудобнее, всем приятного просмотра! Оригинальная Fallout от Interplay Entertainment вышла еще в октябре 1997 года, и сейчас Bethesda, как вы уже могли увидеть, в этом месяце празднует вместе с нами 25-летие франшизы с достаточно большими скидками. Кто не знает, скорее смотрите, пока есть время. При разработке Fallout 3 компания Bethesda переосмыслила франшизу, создав игру, которая в большей степени соответствовала другой серии, то есть The Elder Scrolls, а не оригинальным пошаговым играм. И сейчас игра популярна как никогда. Следующая Fallout 4 после Fallout 3 получила рекордные продажи и признание критиков еще в 2015 году. А параллельно ко всему этому создается постапокалиптический телесериал на основе игры. Изучая разные статьи, предположительно можно сказать, что снимать будут в Нью-Йорке. А сколько именно продлится съемочный процесс, неизвестно. И самой даты выхода сериала пока что нету. Но ясно, что премьера состоится на Amazon Prime, и видео некоторых из локаций уже появились в интернете. К сожалению, показать не могу, так как разрешения на использование фоток у меня нету. Это будет нарушение авторских прав. Один раз уже прилетел страйк. Так что, если будет интересно, просто погуглите, и я уверен, вы тоже увидите. Предлагаю сегодняшний ролик разбить на части и вопросы как раз таки касательно новой игры Fallout 5 от Bethesda. И постараться поочередно дать на каждый ответ. И начнем, пожалуй, с самого часто задаваемого вопроса, когда выйдет новый Fallout. Креативный директор Bethesda Game Studios, Тодд Говард, в одном из последних интервью рассказал, что компания имеет планы относительно игры Fallout 5. И он выйдет. Однако, нам с вами следует запастись терпением, поскольку выйдет игра еще не скоро. Во-первых, компании еще предстоит выпустить, грубо говоря, недавно анонсированную Starfield, где нам предстоит летать в космосе и изучать просто огромную тучу планет и то, что на них есть. Выход Starfield в данный момент уточняется, так как я не раз вижу новости о том, что игра выйдет в первой половине 2023 года или вообще во второй половине в декабре. Кстати, разбор трейлера Starfield есть на канале. Во-вторых, не забываем о том, что у компании-разработчиков на очереди находится другой крупный проект, и это The Elder Scrolls 6. Предварительно он должен появиться на платформах в 2027 году. Со слов главного директора, TES-6 обязана стать игрой десятилетия, а не очередным громким релизом года, о котором вскоре забудут. Но дата выхода Starfield может повлиять на разработку новой The Elder Scrolls и Fallout, так как на форумах неоднократно упоминается, что Тодд Говард заявил, что создание этих двух тайтлов, то есть Fallout и TES, начнется только после релиза Starfield. Но первым из них после Starfield будет Elder Scrolls, а уже новый Fallout стоит на последнем месте в очереди. Ну и в-третьих, как мы знаем, выпуск Fallout 76 фанаты встретили откровенно не очень. Все это сказывается на том, как сейчас компания разработчиков работает и старается. Можно сказать, у нее просто нету времени на новый Fallout 5. Судя с этих фактов, а также того, что на разработку своих AAA игр Bethesda тратит примерно 5 лет, выход Fallout 5 можно ожидать не раньше, чем в 2032 году. Это еще целых 10 лет ожидания. Офигеть, да? Но чтобы вы понимали, это предположительная дата на основе фактов, и в течение этих лет все может измениться. Как будет идти разработка новой Elder Scrolls и сколько она будет разрабатываться, неизвестно. Если все будет происходить в привычном временном диапазоне, то есть лет 5, то да, можно уже быть более-менее уверенным примерно на 80%, что игра выйдет в 2032 году. Я считаю, что разбор этого вопроса можно закрыть и перейти к новому. На какие платформы выйдет пятый Fallout? Начиная с Fallout 3, каждая игра выходила на кросс-платформе, то есть была доступна на Xbox, PlayStation и ПК. Однако позже в 2020 году Bethesda была выкуплена Microsoft. С тех пор было подтверждено, что Starfield является эксклюзивом для Microsoft. А это значит, что игра выйдет только на Xbox Series X, S и ПК, но не на PlayStation. Судя с этого, есть вероятность, что с этого момента все последующие игры от Bethesda будут эксклюзивными для Microsoft. Если честно, это печальная новость, особенно для тех, кто хотел сыграть в нее, имея PlayStation, а системные требования ПК не позволят запустить игру в играбельном виде. Хоть вероятность велика, но заранее не стоит падать духом. Как раз таки то же самое может произойти и с Fallout. Но в этом случае, учитывая, что дата выхода игры предположительно через 10 лет, она скорее всего выйдет на любой консоли, которая появится после Xbox Series X. Я думаю, теперь вы знаете, на какую дату выхода рассчитывать и на какие платформы. А сейчас хотелось бы поговорить про то, на какой же стадии разработки находится Fallout 5. Скорее всего, на данный момент игра находится на самой-самой ранней стадии разработки, когда сотрудники компании просто придумывают идеи,
накидывают какой-то сырой сценарий и проводят эксперименты, фантазируя над новым проектом. В одной статье на одном из зарубежных форумов Daily Star заявили такое. В конце 2021 года тот самый директор и исполнительный продюсер Bethesda Том Говард заявил, что существует одностраничник для Fallout 5. Если что, это тип сайта, который состоит только из одной страницы. Логично. По словам со статьи, на том сайте были какие-то идеи локаций и наброски элементов геймплея. Но, увы, мне не удалось найти этот сайт, как ни крути. Поэтому ответ на вопрос, на какой же стадии разработки находится Fallout 5, это самая ранняя стадия, где накидываются идеи. Пару дней назад на просторах интернета появилась информация о том, каким хочет увидеть мир Fallout 5 бывший художник Bethesda. Издание PC Games N ранее провело интервью с этим художником по имени Нейт. Он работал в Bethesda 14 лет. Нейт помогал формировать среду, в которой происходит действие, и эстетику игр Fallout. В этом интервью художник сказал такие слова. Сейчас вы видите их на экране. Помимо них, Нейт добавил о том, что хотел бы увидеть в игре какую-нибудь технику и транспорт. Но при этом он не думает, что это возможно, так как стилистика игры будет в каком-то плане напоминать другие игры, тот же Mad Max. И это будет не тот привычный нам Fallout. Напишите комментарий, как вы думаете, что если действия игры развернутся в Новом Орлеане или Колорадо? Следующая тема, которую я хотел бы поднять в этом ролике, это механика будущей игры. Если речь заходит о механике Fallout, то сразу же прикидываем себе систему VATS. Собственно, сегодня в ролике я хочу поговорить именно о ней. Эта система прицеливания Vault Tech Assisted Targeting System была неотъемлемой частью серии Fallout, начиная с Fallout 3, и скорее всего она также будет и в Fallout 5. Механика VATS прошла множество изменений с момента своего первого появления в Fallout, и Bethesda скорее всего должна будет принять во внимание постепенную эволюцию этой системы в серии и подумать о том, как можно и нужно будет улучшить ее в новой Fallout 5. Считается, что Fallout 4 самая настроенная и отработанная версия этой системы, и было бы неплохо, если бы в новой части VATS была на основе 4-й Fallout. Листая разные форумы и странички в интернете, я заметил, что игроки упоминают о том, что им хотелось бы снова увидеть удаленные из этой системы две зоны во время прицеливания и замедления времени, а именно глаза и па. Обе цели игнорируют броню и имеют повышенную вероятность критических попаданий, что потом выводит врага из строя. Также я очень часто встречаю сообщения о том, что новый Fallout может быть похожим или даже должен брать пример с Fallout New Vegas, еще одной немалоизвестной части игры. Здесь мне очень хотелось бы услышать именно ваше мнение. Напишите, как вы считаете. Что же, ребят, сегодняшний ролик закончим на том, что предстоит нам с вами ждать уж очень долго выхода этой игры, и стоит пока что настроиться на выход Starfield и Elder Scrolls 6. При этом параллельно тестировать новые моды для Fallout 4, что, кстати, сейчас выходит очень даже часто. Всем большое спасибо за просмотр. Буду благодарен за лайк под видео, а также подписку на канал. Я стараюсь ради вас делать реально качественное видео. Все важные ссылки и информация есть в описании. До встречи, друзья. Бай-бай.